Будь-яка громадська організація вносить свої пропозиції, коли готуються програми в профільних управліннях спорту, туризму, екологія, молодь і так далі. І з залученням громадських організацій, які внесли свої пропозиції, готується спільна програма. Але мета цієї програми і напрямку програми, він тут закладений. Тобто, якщо ваша програма співпадає з цими напрямками, то ваша організація може бути учасником цієї програми. Але кошти місцевий бюджет може виділити виключно на управління, то є фінансова структура, так вона зроблена, і по-іншому ніяк зробити не зможете. Тому звертаєтесь пропозицією на міськраду і на управління, з яким ви хочете співпрацювати. Я говорил, не почему нет общественных организаций, я говорил, где здесь просвита и где здесь проекты общественных организаций, как написано. Я еще а раз поясню. Да, да, да. Механизм. Будет. -то тогда, тогда надо главу поменять название, не соответствует тому, что содержание совсем другое. Давайте предложение. Мы сядем и будем вам мы же для этого и собрались. А объясните мне, пожалуйста, вот вы сейчас не говорили, да, вот механизм, как обращаться. Это обращаться надо вот сейчас, в какие сроки? Или это уже поздно обращаться? Давайте сделаем таким образом. быть, можете, можете будет и час. Если программа, в программе есть, наверное, кафа, что он сам такого нахрен, то в управлении до какого звертаетесь. Вы час, вы звертаетесь, вы с программой, и разум ее реализуете. Вы просто заедете в наше управление, мы с вами отработаем это на Хорошо. Еще питание по позиции. Ну, ласка, еще до внесения каких-то изменений, нам будут помнить. У меня еще По экологичной осите. Экология родного края. Предмет сквозной с 1 по 11 класс. Я так понял, в экологичной и управление образованием ничего не подало. Вопрос, как город собирается поддерживать развитие этого предмета в школах. Потому как, насколько мне известно, первые на скоро разработанные учебники, они по некоторым классам, особенно, по-моему, второй, третий, они сами преподаватели говорят, несовершенные, их надо доработать. Это одно. И второе, основная часть большая проблема, особенно начальной школы, что все учебники были выпущены в мягких переплетах, и они пришли за эти годы ну, в негодность для употребления детьми. Вот, вот это большая проблема. Но хотя бы в рамках Запорожья можно поддержать школы и хотя бы для начальной школы переиздать эти учебники. У нас есть представитель управления что отвечу на этот вопрос? Предмет экологии Ридного края, он внедрялся областным управлением образования. Программа разработана областью, и учебники выпускались областью тоже. С 2010 года, значит, на протяжении ряда лет... Наш департамент образования оказывал поддержку школам в приобретении учебников, то есть научно-популярной литературы экологического направления. То есть таким образом мы как бы поддерживали материальную базу для выкладания всего курса. С 2010 года программа претерпела изменения и как бы несколько отличается от содержания учебников, которые были. Да, действительно есть проблема, что учебников этих нету пока, но это как бы этим занимается областное управление, насколько я понимаю. Можно пользоваться старыми учебниками, как бы учителя сами готовятся к предметам, то есть в принципе можно сказать, что программа выполняется. Остановить мы, ну как, мы можем остановить выкладание всего предмета, но стоит ли, правильно, как бы, будем надеяться, что будут учебники. Два вопроса. Первый, ну, а чем не обращайтесь в областное управление, образование, в область администрацию, что проблема есть же, реальная проблема, чем она не решается. Мы обращались, область сказала, что она решается сейчас. Да не решается. Вы, я еще хотел бы Этими говорить, учебниками уже детям невозможно пользоваться. То, что проблематика существует, да, действительно. Но вы же поймите, что за счет средств экологического фонда мы же не можем обнять всю страну. Есть запросы управления, упражнении. Я, я и... хотя бы для города, не говорю для всей области. Ну, скажите, что для города, да. конкретно за последнее время за счет экономического хода, что вы, как вы помогали городу? Мы как я с вами работаем. Да, направление образования, экологического. Мы как бы постоянно работаем с вами. У нас ну, какое-то мероприятие. Это, это мы знаем, знаем, можно не говорить. Ну, Что-то семинары, конференции, да. мероприятия, акции. Мы это все знаем. Это же из года в год одно и то же до міської программы, а до областной программы. Нет, и, нет. И, и там на богатой бирже мы его продолжаем, восстановить не можем, но работает. Я это все знаю, но не ли хотя бы до города, я не говорю до области, что я не понимаю, что город не будет за область решать проблемы. Справа в тому, що деякі питання розподілені, за деякі відповідають саме власне управління. Тому давайте відповідати теж питання. Давайте далі дякую так. за відповідь. Ще які будуть пропозиції, зауваження, питання. Ну, Якщо нам все зрозуміло, з у мабуть, є пропозиція відводити підсумки певні. І а, наскільки я розумію, що сьогодні у нас. Після обміну думок і обговорень, які пропозиції, я так розумію, записали, які були, всі вони будуть враховані. І а, сьогодні, якщо немає більше ніяких запитань, пропозицій, я пропоную а, все ж таки рекомендувати подати цей цю проєкт програм, програми вже на затвердження депутатами на сесії міської ради, тому що так рік це все затяглося дуже довго. Все согласия произошли и так далее, уже 19-й год заканчивается, а программа все-таки 12-17-й А вообще -то, у Совета будет в э -э, ну, программе резолюция обращения к изменению дополнения или нет? Или вот это, что мы сказали, это не тех задания, это просто поговорили? Нет, сейчас все пропозиции, которые были обговорены, они будут выкладаны. Но меня интересует Волковьи, а, еще, глава, выписаны... чтобы здесь была адаптация к изменению климата, потому что это в рамках национальной программы, и она в принципе... В Владимире, еще раз повторю, все Дога. все, что сейчас было обговорено, будет внесено в протокол, разом с этим протоколом будет подано далее... И что там нет, по отмене климата, программ. перечень мероприятий да, нет, да, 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 давайте, да, да, Перечень мероприятий. Давайте по названию программы мы Есть решение о отделении средств. С названием мероприятия. Это бюджетное решение. Есть договор с названием этой программы уже сейчас менять, когда, то есть там, надо менять решение его совета ну, с названием, ну, менять договор, договор условия, ну, условия ну, это казначейство, проплата и все остальное. Ну, все Другой вопрос. Вы, вы сами вы сказали, сказать, что мероприятия по изменению климата, не климата и, они не только экологические, и, правильно? И, то, и, если и, будет такой какой-то отдельный и, план, и, одно другому не мешает. Здесь наши экологические мероприятия. Будет план, который там, и мероприятие по ЧАЭС, то есть, я так понимаю, там не только экология. Да. А, ну, конечно. там, это стихийная песня. Можно будет внесены в да. раздел, в эту да. программу, в крайний раздел, что-то вашей оппозиции, и да, раздел да. можно ну, да, И Ну, да, да. раздел тоже не получится, у нас мероприятие в разных то разделах. То есть, надо идти по депутатским комиссиям и проводить с ними беседы, беседы, да, разъяснительные? плане? Нам ну, они, продублировать мероприятия? Не, чтобы они в свое время внесли дополнение на сессии очередной к этой программе. Ну, на каждой сессии можно носить. Я как раз дуречное запитание. Чи в э, ходе реализации этой программы, э, чи э, будет громадськість да, инициатором, чи то может какие-то правильные структуры, чи можно будет внести изменения, да, да, дополнения и изменять э, э, то, что... А, Ладно, от громадской рады, то, да, это, точно. Программа, это же да. Живой организм. Она гибкая. Это не есть стопроцентная процентная Будет разработан национальный план возникновения климата. Возникнет. Это же автоматически все будет проецировано. Да в Донецкой области долги. есть региональный план действий. Вот. Возникли мероприятия. Мы это внесем. Не вопрос. Тут и ГУМАСИС может быть акционным инициатором, чтобы нас не изменили. У меня такое. Я... Чуприна Арина Владимировна. Домовых комитетов. У меня такой вопрос вот, по утилизации мусора э, ну, по городу с Ремонтисом совместно с Управлением капитального хозяйства и Департаментом жилищного хозяйства. Ну, э, конечно, тут очень хорошие предложения, вот только мне непонятно одно. У нас Ремонтис, получается, в городе уже была программа, Подняли у нас тарифы для населения по утилизации мусора. Отдельно оплачивается вывоз твердых бытовых отходов. Все это очень, как говорится, красиво преподносилось. Но на самом деле в городе так остались они оборудованные вот площадки для мусорных контейнеров. Опять-таки у нас мусорные контейнеры, которые закупались, ставятся не в том состоянии, в каком они покупались и не соответствуют санитарному состоянию. И самое главное, что большинство контейнеров по городу стоит на земле. На земле и это идет загрязнение земли. Как это контролируется? И вот в программе видно, что приобретение, как говорится, контейнеров, автомобилей и так далее. А вот Насколько эффективно то будет контролировать выполнення і расходование частиців. Інспекція в Запорізької області має право контролю. Має собі. право, а коли вона буде контролювати. А вот здавайте зададим. Общественный екологічний институт. Громадський, да. Громадський інспектор. И ремонт у нас нету, представителей. Нет, же среди, же ремонт у нас есть. По площадке мы могу сказать так, что нас уже программа. Если эта программа она будет работать уже 300 тысяч, сейчас выделено, до конца года будет 300 тысяч на площадке. Почему эта задержка была? Потому что площадки были коммунс Да, я знаю. Да, это в курсе Сейчас они перешли Почему? в ремонт. И вот на нового года начинается площадка, уже проекты разработаны, Ух, сам уже не разработаны, все утверждено, Это новая площадка? Это новая площадка. А где старых нет уж у нас площадки? А где нет, можно? Мы, это, а где можно? Это, чуть -чуть. это не, та не та площадка. Это, мы не за это разговариваем. Да, мы разговариваем преддомовые, на, за да. преддомовую территорию а где можно увидеть проекты и я понимаю на это, это адресно да, да у вас и да. сколько объектов адресных сейчас ну, за, мы год. сейчас запланировали вот до конца года сейчас 12 площадок угу. это вот 300 тысяч были выделены на 300 30 тысяч на 12 площадок да. всего лишь 320 тысяч а сколько цена одной площадки одна площадка мы, мы выбрали сейчас большие очень да. большие да. Где? по 6, по 7. Не, пожалуйста, подъезжайте в ремонт, здесь мы все расскажем, покажем. Мы на что были. интересный вопрос, последний разноручный. А какие у вас есть мероприятия, заложенные по проблемам бытовых отходов, я имею в виду по полигонам, по утилизации? Там же накапливается, накапливается. Строительство нового полигона. И все, да? А старый мусор куда девать? Швеция, между прочим, уже покупает бытовой мусор по 800 евро за тонну. Понимаете? А мы не знаем, куда его деть. Знаете, да, дай Бог, чтобы было все нормально и с экономикой, и со всеми вещами. Если у нас будет построен полигон, ну, если посмотрим на по проекту, который разработан, достаточно современная и система сортировки. Поэтому я думаю, что это одно из хороших направлений. И для нашего... А город планирует мусоросжигающие заводы, экологически чистые. Такого нету, да? Ну весь мир сейчас по этому идет. Сейчас добывает биогаз. Биогаз, он экономически, ну он разве что по киоску протоколу немножко имеет выгоду, а так он экономически не выгоден для города. Почему? Ну там деньги, киоски, они небольшие. Ну там объемы, энергии. Давайте так, в рамках сегодняшнего круглого срока. Висловили свої побажання. сказали питання. Ще раз хочу всім подякувати за те, що ви взяли участь у uh, даній роботі. І uh, як підсумок сьогоднішнього проголосу, це рекомендація громадськості подати цей проєкт програми на сесію нашого військового А до какого, місію, на а До якого, Катеріна? До якого числа громадських будуть подавати? Да какой числа? Продолжение. Уже все. Сегодняшний круглый стиль – это Владимир, на сайт заходите частейше, на сайте вся информация. Ну, говорят, что программа – это живой организм, мы уже любое время. Я изменяю, да? Я даже это Сначала еще принял, но ты Всем дякую за работу, за работу. Спасибо большое.